Так, включаем. Чайник включили. Машина заведена, аккумулятор большой, сотка. Ну, надо бы, наверное, газу поддать, а то он просадку дал сильную, до 9,7. Да, включайте. Чайник работает. Можно еще вот тут поставить режим полного нагрева. Все нормально. Провода усилены немного. Всего только большая. Стандартные провода тонкие. В телефоне на прежней записи кончилась память. Продолжаем сейчас. Инвертор чистый синус, тест на дрель 780 Вт и 1600 пылесос. Одновременное включение. Провода идут в прибор. Включаем дрель. Пылесос.
Тестирование инвертора чистого синуса от простого аккумулятора дешевого гибрид 60 ампер часов на работу холодильника. Вот в него, от него сейчас он запустился, пошла просадка, в него идут провода. Отключаем и видим, холодильник погас. Включаем. Включайте фен. И фен на второй передаче. Провода все идут в прибор.